Ну, я по традиции начну стихотворение. Посвящаю памяти этого замечательного, мною очень и очень любимого поэта Андрея Дементьева. Удивительный поэт, удивительный человек, прожил необыкновенно красивую жизнь, писал необыкновенно красивые стихи. Я думаю, это стихотворение касается всех нас. Никогда ни о чем не жалейте вдогонку, если все, что случилось, нельзя изменить. Как записку из прошлого, грусть свою скомков, с этим прошлым порвите непрочную нить. Никогда не жалейте о том, что случилось, или о том, что случиться не может уже, лишь бы озеро вашей души не мутилось, да надежды, как птицы, парили в душе. Не жалейте своей доброты и участия, даже если за все вам усмешка в ответ. Кто-то в гении выбился, кто-то в начальство. Не жалейте, что вам не досталось их бед. Никогда, никогда ни о чем не жалейте. Поздно начали вы или рано ушли. Кто-то пусть гениально играет на флейте, но ведь песни берет он из вашей души. Никогда, никогда ни о чем не жалейте. Ни потерянных дней, ни сгоревшей любви. Пусть другой гениально играет на флейте, но еще гениальнее слушали вы. Спасибо большое. Это Дементьева, это все важно из Дементьева. Ну а сейчас музыкальное. У меня этот месяц особый, немножко меланхоличный, немножко радостный. Поэтому я начну с песни, которую вы все очень любите и знаете. «Меланхолия». Меланхолия, меланхолия.
пела на румынском языке, окей, на молдавском, на румынском, как хотите. А сейчас буду петь на идыш. Вот так. Не только Сеня наша поет на идыш. Эту песню я посвящаю, в этом месяце был бы день рождения моего мужа. Я ему ее спела немножко в измененном виде. На его последнем дне рождения, когда ему исполнилось 80 лет. И вот сейчас я исполню эту песню, известную на весь мир, прекрасную мелодию, которую написал Секунда, Шалом Секунда, которая звучит во всем мире в разных вариациях, не музыкальных, а именно стихах. Прошу вас. Schwarz wird dunkel, wenn das Eugen wie Baakuka, wenn du singst ein bisschen aus Krümelfester, so ihr das Atmen vernehmt. Und wenn der Osten an Arschen schmeckt, und wenn der Osten ein bisschen das Seh, wenn du bist wild wie ein Pianer, vielleicht bist dran, so ihr das Atmen vernehmt. Спасибо. Перевода из Ленинграда. Ты на свете лучше всех.